Привет, друзья! С вами Антон Больших и мастерская Антоха Гараж. Продолжаем нашу серию блогов. И сегодня у нас в работе вот такая вот красивая зеленая 650-ка. Мне очень нравится цвет, прям обалденный. И вот такая вот 400-ка, которая в данный момент не очень похожа на 400-ку, поскольку здесь происходит замена рулевых подшипников, одновременно с этим мойка радиатора со снятием. Парни в данный момент уехали сейчас мыть радиаторы сразу с двух мопедов. Здесь вот у нас нет на крыле брызговичка, и радиатор забитый. Мы брызговичок установим, и человек забудет о проблеме. Этот мопед приехал к нам с проблемой с вариатором. Оно периодически буксует, что-то есть какие-то проблемы по работе. Ну и параллельно тут много мелких разных других манипуляций. Человек собрался в дальняк, хочет делать для себя. Тут вот есть коцки небольшие. Фронтбокс мы заменим на новый. Я сейчас вообще занимаюсь тем, что довольно много складских остатков, которые у меня давно лежат, снижаю на них цены и продаю, потому что хочется относительный неликвид на складе уменьшить. То есть как бы я осознанно продаю это в минус относительно тех цен, которыми покупал, для того, чтобы уменьшить складские остатки. Это, кстати, касается ремкомплектов редукторов. Очень скоро выйдет видео по ремонту редуктора от Гуся, потому что в данный момент из Ростова-на-Дону мне отправили редуктор. И предыстория какая? Когда мы начали активно развивать тему ремонта редукторов, примерно году в 2019-м наделали много-много спецухи. Я вложился примерно 150 тысяч рублей, заморозил в оригинальные ремкомплекты, потому что это все не всегда есть в России. И я думал, что найдутся БМВшники массово, которые хотят хорошо чинить редукторы. Но, к сожалению, в топе Ютуба видео, как дешево починить редуктор, сделать что-нибудь там по бомжу, зубилами, молотками, без инструмента и так далее. Я все-таки сниму видос. Осталось два ремкомплекта у меня, примерно по 50 тысяч рублей они стоят. Я все-таки сниму видос, как это делается правильно при наличии инструмента, но, наверное, чтобы продать последний комплект, потому что, конечно же, цель моих видео основная — это не мануалы. Невозможно снять мануал в одном видео, как делать это со всеми нюансами, и к тому же не особо нужно, потому что это не очень людям интересно, как выясняется. Вот. Но в целом полезная информация будет, и таким образом я планирую убить, что называется, двух зайцев. Вот. Так и здесь у нас пару лет последний новый фронтбокс лежал, и закупать я их больше не собираюсь. Я отдал его по относительно хорошей цене. Вот, мы его установим, подпаяем этот пластик, все будет хорошо, но больше я не буду это дело закупать. Здесь мы разобрали вариатор, у нас здесь хороший ремешок, прям такой бодренький, без дефектов видимых, не новый, но бодренький. Разбита крышка, есть подозрение, что смазка попадала здесь. Вот, но еще все вовремя, мы вовремя залезли, соответственно, шпонки пофиксили, не очень сильно хорошие. Крышку мы заменим на нашу ремонтную, поменяем пару подшипников, сейчас вот греется мойка. Ответная часть здесь пострадать не успела. Вот. Тут, соответственно, много мелких работ, какие-то задние колодки, в общем, по мелочевке, масла, по-моему, частично здесь какие-то меняем. В общем, там целый список работ. С этой 400-кой у нас рулевые подшипники, мы поменяли задние щеки на новые, потому что выработка на них была совершенно неприкольная. Вот они, кстати, с нее. И мы видим здесь, вот такую вот картину. Я, по-моему, где-то уже показывал. Вот, новый комплект поставили. Кстати, тоже у нас был он из последних. И будем надеяться, что у нас получится дальше наладить производство их
Надеюсь, что мастер освободится. Вот, проблема у нас здесь очень серьезная с корпусом воздушного фильтра. Тут, стояла, как всегда, хифла, и, как всегда, с помощью хифла люди убивают свои двигатели, свои корпуса фильтров. В общем, убивают свои мопеды экономии на спичках. Здесь у нас выломано ребро, потому что явно кто-то кривой фильтр хифла притягивал болтами. И убиты все 3 посадочных места крышки. Все здесь протерто от вибрации. В общем, фильтр этот нужно менять, и менять срочно. Тут все в грязи под фильтром. Вот. У нас, к сожалению, живых фильтров не осталось. Здесь вот еще убита крышка, на ней съедены вот эти вот усики. Вчера мне удалось у нашего коллеги найти фильтр. И сил уже вчера к нему ехать у меня не было. Я попросил его мне отправить курьером. И фильтр пришел в очень хорошем состоянии, хоть и старого образца, но, к сожалению, без крышки. Но крышку, я думаю, мы у себя найдем. Вот. Так что будем менять. Здесь у нас, по сути, вот 3 работы. Вариатор щеки, 15 тысяч ремню и передним щекам, а вот задние щеки что-то не поменяли. Кстати, передние щеки за 15 тысяч в прекрасном состоянии. Вот, то есть прекрасно все ходит, прекрасно все работает, нет никаких нареканий. Вот, рулевые подшипники и, собственно, мойка радиатора с фильтром. Пробег 50 тысяч километров. Нашел этот мопед в истории, он к нам приезжал один раз на замену резины в 2018, по-моему, году. Ну, в общем, уже довольно давно, тогда пробег был 25. Вот, в принципе, довольно много лет человек ездит, и все это время, в принципе, особо сильно глобально он денег на него не тратил. Приехал к нам один еще мопедик, очень интересный. Вот этот вот белый. Он все-таки был продан одним нашим постоянным клиентом. И он был, скажем так, относились к нему не очень. Вот, он сам по себе весьма неплох, у него родной пробег, там типа 39 тысяч, но относились к нему не очень, вплоть до того, что последний раз он приехал к нам со словами, последний раз он приехал к нам на замену масел. Мы меняем масло в заднем редукторе, а там, ну, прям, короче, вода. То есть не просто чуть-чуть эмульсия, а прям вода. Прямо страшно. Вот. И я говорю, слушай, ну тут надо менять как минимум 3 сальника. Вот. И по-хорошему смотреть подшипники маятника. Я там посчитал ему примерно, сколько это стоит. Он сказал, ну ни в коем случае, типа, я буду его продавать. И вот он года 2 его продавал, наверное. Меня несколько раз спрашивали про этот мопед, мне звонили, и я как бы говорил, что да, изначально мопед хороший, я с Японии его знаю, но высказывал свои некоторые опасения, потому что он как-то на нем люто перегрел задние диски, что они аж розочкой такой, форму розочки такой приняли. Человек поставил бэушные, там какие были. Вот, ну, короче, такое отношение очень-очень спорное. У человека уже был не первый Skyway, с первым ему сильно не повезло, а вот с этим повезло, и он решил в него деньги вообще не вкладывать. Он на нем откатался, ну, года 4 или 5. То есть, в принципе, довольно-таки успешная бизнес-модель. Что мы там найдем внутри, не знаю. Посмотрим. Посмотрим. Если будет что-то интересное, обязательно расскажу. Ну, владелец вроде как адекватный и хочет, опять же, этот мопед себе оставлять. Поэтому такая вот какая-то картина. В целом у нас здесь все кипит. Все идет. Кстати, ребята, если вдруг у вас есть хорошие выходы на новые оригинальные запчасти Suzuki из Японии по каким-то вменяемым ценникам, и вы хотите поработать с нами в качестве поставщика, пожалуйста, свяжитесь со мной, потому что с запчастями сложно. Они регулярно нужны,
Вот, постоянно решаем какие-то текущие проблемы, но ресурсов не очень много, и мы с удовольствием рады бы их, что называется, свои возможности расширить.